О, пошло. Пока не горят. Бока подкинем. В комментариях писали. Обороты как большие. Неправильно. Все убавить. Что там пишется? Вроде да. Будем лопать. Здорово.
Так вот. Вот такая селфи-палка новая. Чтоб снимать. Так. Вот попилки что в комментариях писали. Так нельзя пилить. Хвосты бешеные. Все убавил. Я ее просто тогда купил. Ничего не успел сделать. Сейчас все наладили. Вот, пилка теперь помогает в очистке территории от кустов. Удобно, легенькая. Таскать ее не тяжело. В общем, как так.